В ходе проведения документирования одной из преступных групп, которая занимается незаконными врезками в газоконденсатный нефтепровод, сотрудники полиции установили круг лиц, которые, пользуясь коррупционными связями, осуществляли такие кражи на территории Полтавской и Харьковской области. Организатор этой указанной преступной группы попытался выйти на одного из начальников отделов полиции, главного провинциальной полиции в Полтавской области с коррупционным предложением в взятке в 100 тысяч гривен за покровительство и крышевание данного вида преступления. Начальник отдела полиции незамедлительно в письменном виде все это оформил и сообщил, после чего эта информация была передана в Департамент внутренней безопасности Национальной полиции Украины. В ходе проведения совместных мероприятий Департамент внутренней безопасности Национальной полиции Украины на горячем задержал организатора указанной группировки при передаче денежных средств начальнику одного из отделов полиции в виде неправомерной выгоды за крышевание данного незаконного вида преступления. В настоящий момент проводятся дальнейшие следственные действия. Указанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального УК кодекса Украины. Проводятся обыска и иные следственные действия с целью установления всех лиц, документирования их преступной деятельности, связанной с кражами на газоконденсатном нефтепроводе на территории Харьковской и Полтавской областей.